Добрый день, наши уважаемые подписчики. Канал Masters of Body вас приветствует. И тема сегодняшнего выпуска – икроножные мышцы, шея и предплечье. Казалось бы, разные части тела, но мы объясним вам, что в них общего, массовые ошибки, которые допускают спортсмены при проработке этих частей тела, и покажем вам, как, на наш взгляд, правильно заниматься, прокачивать и укреплять эти части тела, эти мышцы. Мы снова с вами. Поехали! Как я уже сказал, дорогие наши зрители, в чем общность мышц икроножных, предплечий и шеи, которые работают во время тренировки или не работают. В жизни в нашей, во время их функциональных особенностей, ходьбы, бега, поворота головы, удержания каких-либо тяжестей, все эти мышцы работают на очень коротких амплитудах. Поэтому, когда дело касается тренинга, их очень трудно удивить. Допустим, взять ту же икроножную мышцу. Она постоянно находится в работе. Мы ходим, прогуливаемся, бегаем, кто прыгает на скакалке. Но во всех этих действиях функционал мышцы находится в коротком рабочем диапазоне. Поэтому мышца на самом деле очень упертая и слабо восприимчивая к тренировкам. И просто бомбануть ее весом, что делают многие, ошибка, которую мы позже разберем, просто проработать ее как попало, не дает для многих должного эффекта. Поэтому во время тренировки важно обращать внимание на амплитуду, с которой вы будете работать. На что обратить внимание при проработке каждой мышцы, а именно предплечья, шеи или икроножной, дальше мы с вами и рассмотрим. Как я уже сказал ранее, самая большая ошибка при прокачке вышеупомянутых мышц – это погоня за большим весом. Работа с максимальным рабочим весом. Это самая главная ошибка. И теперь по каждой мышце отдельно мы разберем, чем это чревато для икроножных, для предплечий и для шеи. Итак, чем же чревата работа для икроножных мышц с большим весом? Как видим из работы, которую вам демонстрирует Андрей, он слишком сильно включает коленные суставы, и голеностоп испытывает чрезмерные нагрузки. Также опасно для ахиллеса. Также наблюдал многих спортсменов, которые благодаря такой неправильной технике зарабатывали себе серьезные варикозные расширения вен. КПД такого упражнения будет очень низким. Икроножная, если она у вас по природе короткая, длиннее она уже не станет. То есть от проработки с таким весом вы только получаете максимум негатива и минимальный процент полезной работы. Напротив, если же вы возьмете вес более податливый и начнете выжимать с каждого движения максимальную амплитуду, это позволит вам подрезать мышцу в верхней части, максимально растянуть ее в нижней части. И таким образом, даже если ваша икроножная мышца по генетике является не очень большой, как минимум вы прорисуете ее со всех сторон и сделаете ее хотя бы красивой. Со временем при систематических тренировках она наберет тот объем, который дан ей генетически в ее размерах. Но благодаря смещению акцентов, например, вот как сейчас я показываю, на наружную часть, либо же на внутреннюю часть, вы сможете сделать ее предельно красивой, и она будет смотреться. Неважно, как для обывателя, так и для спортсмена соревновательного уровня. Максимально растягиваем, максимально сокращаем. Вариативность добавляем по желанию, по необходимости. У кого отстает внутренняя часть, немножко сводим пятки. У кого отстает наружная, она отстает у большинства. Пятки расставляем немножко в стороны. Иногда можно менять ширину постановки ног. И это касается не только этого тренажера, но и других, таких как голень сидя. Мы покажем вам его дальше. И упражнения ослик, классика жанра, максимально цепляющая икроножную мышцу. На примере тренажера в сидячем исполнении также смотрим, как Андрей полностью опускает пятку в самый низ, растягивая, подрезая низ. И вверху пиковое сокращение ловим. Этот тренажер на голень сидя, его фишка в максимальном сокращении верхней точки амплитуды. Вот, раз, задержали, то, чего не дают другие тренажеры. Растянули, задержали. И именно в такой технике ваша икроножная получает ту нагрузку, которую она не получает в обыденной жизни, при ходьбе и беге. И вот тогда она будет реагировать не на вес, а на амплитуду. А уже подбором упражнений, интенсивностью тренировок
частотой прокачки вы получите необходимый вам результат. Следующая вариация для икроножных мышц – это толкание носками платформы в тренажере режим ногами лежа. В чем фишка и в чем плюс этого упражнения? После больших нагрузок на ноги, как правило, голень делают в день ног, ноги испытывают колоссальное напряжение, сосуды забиваются. Теперь же, когда мы ноги перемещаем положением вверх, мы получаем своего рода отток лимфы, отток жидкости и как будто бы ноги отдыхают. Также используем максимальную амплитуду, растягиваем и сокращаем. Растягиваем и сокращаем. Носочки ног могут отрываться, стопы будут сползать. Иногда можно, не грех их поправить. И продолжаем нарабатывать. Амплитудно, максимально. Включаем полностью, таким образом подчеркивая, вырисовывая, оттачивая вашу икроножную мышцу. И опять же, отток жидкости. Ноги своего рода отдыхают после предыдущих тяжелых упражнений. Икра продолжает сильно забиваться. Что-то горит. И самое главное, на наш взгляд, упражнение. В некоторых залах есть такой станок, но это классика, которую еще любил Шварценеггер. Упражнение называется ослик. Фишка его — максимально возможная амплитуда для икроножных мышц. То есть больше она не растягивается ни в одном другом упражнении. Находим удобную платформу и вытачиваем ее, растягиваем. Очень сильно, как ни в одном другом станке. Вес здесь, конечно же, сильный вам не нужен. Выбираем напарника поменьше, покрасивее, тихонько. Напарник должен быть смирный, чтобы не дергался. Поправляем ноги и фигачим. Вашей голени будет капец. Она не останется равнодушной. Для шеи же риск травмировать шейные позвонки также будет велик, если будете работать с большим весом. Вот, например, упражнение «Борцовский мост». Оно очень специфическое и крайне необходимо борцам, потому что они работают в партере, борются, упираются головой в канвас, и не делать это упражнение для них, конечно, чревато проигрышем. Но для простого обывателя это упражнение является малоэффективным. То есть риск травмировать, как я уже сказал, шейные позвонки велик, а само по себе эффект не настолько важен. То есть КПД от него не будет столь высоким, и оно того не стоит. Также исполняют упражнения в обратном, мостик, боковые повороты. Как я говорю, упражнение крайне опасно и не есть необходимым для простого человека, если вы не борец-профессионал. Также есть вариации для шеи, когда ребята качают шею специальной маской, в которой идет кожаные ремни на шею и две цепи идут вниз. Вниз цепляется, как правило, большой блин или гиря. В чем фишка и минус этого упражнения? Точка приложения силы у нас всегда есть в одном месте. То есть если мы качаем заднюю часть шеи, она будет здесь на затылке. Если мы качаем переднюю часть шеи, она будет на лбу. Точно так же здесь и здесь. В случае же с маской цепочки идут гораздо ниже, то есть точка приложения силы ниже, и за счет этого воздействие на рабочую мышцу будет меньше. Поэтому есть необходимость цеплять больше вес. Отсюда опять что мы получаем? То есть при низком воздействии на рабочую мышцу мы получаем большую компрессию на позвоночный отдел. Это тоже не есть правильным, не есть необходимым. В дальнейшем, вот сейчас, мы вам покажем, как можно почти с собственным весом или с небольшим добавочкой, блинчик 2, 3, 5 килограмм, напрячь непосредственно рабочую зону необходимую, укрепить шейные мышцы, потому что они необходимы и как для тренировок, и для функционального использования вашей головы, держания ее в жизни, чтобы не травмировать в обычной жизнедеятельности. В общем, продемонстрируем. Значит, смотрите, для начинающих вес брать вообще не обязательно. Как я уже сказал ранее, главное использовать максимальную собственную амплитуду, которой нет в обычной жизни. Начинаем с самых двух простых движений. Это подъем головы лежа. Голова свисает и пытаемся максимально от себя оттянуть подбородок и подать подбородок к груди. Руки лежат на груди, либо держатся за скамью. Делаем очень медленно и пытаемся глубоко при этом дышать. Выполнив 10-15 таких повторений, можно использовать такую тренировку шеи в начале тренировки, даже как для разминки.
Для новичка эта нагрузка будет и так не маленькой. А для людей, более продвинутых, которые не первый день этим занимаются, можно взять небольшой вес. Я вам сейчас покажу. 5 килограмм. Я нахожу максимально удобную точку приложения силы, то есть полностью на лоб. И также прорабатываю шею, переднюю часть с этим небольшим блином 5 килограмм. Полностью растянули, полностью сократили. Глубокий вдох, глубокий выдох. Главное при проработке шеи – избегать резких движений. Дальше делаем обратное движение. Напоминаю, эти движения являются природными. Как подъем головы вперед, так и назад. Поэтому начинаем именно с них. Лежим спокойно, свободно. Вдох. Выдох. Когда мы проработали переднюю и заднюю часть, шея является более-менее разогретой. Теперь можно переходить к более сложным, не совсем природным движениям. Их делаем более аккуратно, также поначалу без веса, в дальнейшем можно добавить блинчик. Я вам покажу сразу с блином, чтобы это было интереснее и не забирать ваше время. Устраиваемся на скамью поудобней, ищем центр тяжести, приложили блинчик поудобнее и оттягиваем. Первые движения, амплитуда, возможно, не полная, чтобы не травмировать шею. А в дальнейшем делаем ее максимальной. Выполнив наклоны в одну сторону, сядьте и отдышитесь. Возможно, будет небольшое головокружение перед тем, как делать такие же наклоны в другую сторону. Когда картинка у вас прояснилась, дублируем движение на вторую сторону. Также выполняем около 15 повторений. Почему не 10, почему не меньше? Это для того, чтобы вес был минимальный и добиться максимального налива именно с этим небольшим весом. После того, когда мы выполнили вперед-назад, естественные наклоны вправо-влево, теперь выполняем следующую функцию шеи – повороты головы. Также я называю его печатная машинка, сейчас объясню почему. Легли, блинчик положили на лоб. Теперь обратите внимание, когда я поворачиваю голову в сторону, блин уходит не вниз, а также в сторону, как каретка печатной машинки. И в другую сторону. Ровно сюда. Не даем ему урониться вниз. Поворот. В одну сторону. Поворот. И чтобы не дублировать следующий круг, можно доделать несколько раз еще ровненькими. Не забываем, что эта мышца как быстро забивается, так же и быстро отпускается. Выполнив такие повороты, дожав ровными движениями, можно переходить сразу к следующему же кругу. Опять же, чтобы исключить ненужного повышения веса, ложимся на грудь, прорабатываем заднюю часть шеи, боковые подъемы и опять заканчиваем поворотами. Сколько таких кругов сделать, зависит от вас, от вашего личного желания. Лично я делаю 3 раз в неделю, иногда 2 раза в неделю. Это все, опять же, индивидуальные особенности. Кому-то хочется шею побольше, кому-то поменьше. Обязательно прислушиваемся к состоянию ваших шейных позвонков. То есть вам не должно быть ни в коем случае дискомфортно. Если поступают первые звоночки, дайте отдых. Лучше неделю ее не покачать и потом сделать без веса или же с минимальным весом, нежели потом поворачиваться всем корпусом, потому что у вас будет очень неприятная боль. Протрузии, грыжи шейного отдела никто не отменял, так же как и поясничного. Но и в то же время шею закачивать надо.
Она у вас напрягается при сильных становых, при приседаниях. Даже во время, к сожалению, статистика неутешительна, автомобильных аварий самая распространенная травма – это перелом основания черепа. Сильная шея нужна вам в жизни, она держит вашу голову. Переходим к следующим мышцам. Теперь переходим к предплечьям. Если прокачивать предплечья чрезмерно большим весом, мы можем получить травму в сухожилиях, в кистях, растянуть, даже микронадрывы получить. В общем, много-много неприятностей, и, как видим, эффект будет не очень сильным. Теперь берем штангу легкую. Смотрите, Андрей коленями сжимает локти, что делает дополнительную изоляцию. Можно чуть быстрее. Вниз опускает штангу полностью на пальцы, растягивая предплечья, сухожилия. При этом вес небольшой, то есть кистевые сухожилия у нас не надрываются, работают именно непосредственно те части, на которые мы хотим воздействовать. Выполнив таких 12-15 повторений, даже с легким весом, вы почувствуете колоссальную загрузку. Предплечья нам, естественно, нужны. Все тяговые упражнения, в висе, например, подтягивания, тяга штанги в наклоне, становые, все работает через предплечье. В жизни эти мышцы также постоянно находятся в основном в статике. В статике где-то мы переносим вещи, и такой амплитуды они нигде не дают. Поэтому во время тренировки обрати внимание на вот это максимальное сокращение, максимальное растяжение. Вы даете своего рода шок даже этим мышцам, и они вас отблагодарят. Следующая вариация. Опять же, обратите внимание, предплечья лежат полностью на ногах, дополнительная изоляция. И включаем переднюю лучевую мышцу. Все это у нас предплечье, все оно работает. Полностью вниз, полностью вверх. Вес небольшой, амплитуда максимальная. Сделаем то, чего в жизни они не делают. Даем шок. Накачаете вы эти мышцы, шею, икры, предплечья или не накачаете, это, конечно же, вопрос и к генетике, и к вашему питанию, и к системности тренинга. Но, как минимум, вы сохраните здоровье ваших суставов и сухожилий, а это мы считаем самое главное в занятиях спортом. И теперь основной вопрос, который нам часто задают: когда качать шею, как часто, когда качать икроножные и когда качать предплечья. Значит, смотрите, икроножные будет целесообразно качать, конечно же, в день ног. То есть, прокачивая ноги целиком, икры получают уже налив общий, поэтому эту мышцу можно делать как в конце тренировки ног, так и ранее. Мы описывали вам принцип растянутого подхода, то есть разделять эти подходы в течение всей тренировки ног в равных интервалах. И так будет эффективно, главное, чтобы вы ее чувствовали. Ориентируемся по ощущениям. Далее, предплечья. Конечно же, в течение тренировки, например, спины, делать их будет нецелесообразно, иначе на турнике вы уже не сможете висеть, тянуть гантелью серьезным весом или качать бицепс вы не сможете. Поэтому в конце тренировки спины, в конце тренировки дельтовидных, в конце тренировки рук, когда руки уже максимально убиты, предплечье получило колоссальную нагрузку, вам будет достаточно всего несколько подходов из показанных нами упражнений, чтобы добить их, налить и закрепить результат. Шея. Шею можно делать как в отдельную тренировку в день отдыха, как разминка в начале, так и в конце тренировки тех же плечей, той же спины, когда трапециевидные мышцы будут уже задействованы. Но здесь, как я уже говорил, надо прислушиваться. Плюс было бы неплохо посмотреть, чтобы осмотрел доктор на предмет предрасположенности к протрузиям или грыжам шейного отдела. Поэтому можно делать раз в неделю, можно делать 2 в неделю. Главное, не перестарайтесь. Шея – это главная зарядка, это укрепление, но ни в коем случае не пытайтесь ее перекачать, не форсируйте события. Это что касаемо шеи и всех остальных мышц. Silcam ТВ приветствует. Итак, дорогие наши слушатели и зрители, сейчас мы показали вам наше мнение по поводу тренировки шеи, икроножных и предплечий. Надеемся, вам все было понятно и вы извлечете для себя полезные
моменты из этой тренировки. Если будут вопросы, конечно же, задавайте, ответим, чем сможем, поможем. По вашим просьбам, тема выпуска пресс и тренировка на пресс. Хотим обратить особое внимание, тренировка будет направлена не на сушку, несмотря на то, что сейчас лето, а именно на прокачку, на создание брюшного пресса, на увеличение так называемых кубиков, гипертрофии тканей. В общем, бомбезная, сильная, тяжелая тренировка на пресс. Первое упражнение в нашей сегодняшней тренировке на пресс – это скручивание на скамье с весом. Вес берем небольшой, пока для демонстрации 5 килограмм. Полная амплитуда, ровное дыхание, вдох, выдох. В нижней точке на вдохе стараемся немного втянуть живот. В верхней точке не наваливаемся на колени. Сокращаем мышцы по оси сверху вниз, а не сзади наперед. Выполняем от 10 до 15 повторений, 3-4 подхода. Второе упражнение – это подъем ног на турнике в висе. Если ваша кондиция позволяет, делаем в той амплитуде, которую я показал. Если же спортсмен начинающий и вам пока тяжело, делаем по упрощенной, на локтях, полусогнутыми ногами. Главное, как можно выше поднять таз и хорошенечко растянуть внизу. Это два самых основных упражнения. Все остальные будут доводочные. Если вы выполните их максимально качественно, с хорошим весом, с хорошей амплитудой, все остальное останется дело техники. Пресс будет готов. Это главный фундамент вашего пресса. Следующее упражнение – скручивание в кроссовере. Выполняется оно тоже как силовое. Мы делали первое силовое на скамье с блином. Второе у нас был подъем ног виса собственным весом. И теперь опять выполняем с грузоблочным стеком. Максимальная растяжка вверх и вперед. Таз на месте. Андрей пытается задержать. И даем максимальное усилие. При должной амплитуде будет работать очень хорошо середина и низ живота. Выполняем 3 подхода по 15 повторений. Следующее упражнение в нашей программе – это так называемый твистер. Обратите внимание, амплитуда здесь короткая, мы не допускаем скручивания позвоночником. Работают только косые мышцы живота. Возможно, не в каждом зале есть такой тренажер. Сейчас Андрей вам покажет альтернативу выполнения. Зачем мы его делаем именно сейчас? В данный момент это своеобразный активный отдых. Прямые мышцы забиты. Пока они забиты, мы даем возможность отдохнуть перед следующим бомбовым упражнением. И включаем косые. В одну сторону, потом поменяем и в другую. Самая простая версия для обычного зала, если тренажера твистер у вас нет, грузоблочного или на свободных весах. Берем легкий гриф, легкий бодибар и короткие движения. Колени чуть присобраны, поясница фиксирована. Упражнение гасится косыми мышцами. Все повороты. Здесь можно выполнять как на время, полминуты, минуту, так и на количество, четное количество раз, 20, 30, 40 по вашему желанию. Чем больше, тем лучше. Легкий вес, максимальное количество.
последнее упражнение в нашей бомбезной тренировке на пресс – это так называемое колесико. Можно делать его на ровных ногах, если позволяют силы. Можно делать с колен, если вы уже слишком устали. Выполняя это упражнение, вы доработаете все, что у вас, возможно, не доработалось за предыдущие упражнения. Итак, вы просмотрели наших 5 бомбезных упражнений, опять же, на наш взгляд. Если у вас есть дополнения, с удовольствием выслушаем. Хотим поблагодарить Спортклуб Оранж за предоставленную возможность. И опять же, надеемся, эта тренировка даст для вас свой положительный результат. Не забывайте нажимать на колокольчик и, пожалуйста, подписывайтесь. Не просто просматривайте, подписывайтесь. Это очень важно и для нас, и для всех, и для развития канала. Константин, Андрей, и Дмитрий Журавель, наш вечный лучший оператор. Masters of Body. Всегда с вами. До новых встреч!